Мы сейчас будем снимать короткое интервью. Скажи, ты согласен ответить на несколько вопросов? Да. Как тебя зовут? Катасонов Илья Владимирович. Ты женат, дети есть? Дети есть. Откуда родом? Луганская область, город Стаханов. Кто по национальности? Ну, украинец. Украинец. Как на войну попал? На мобилизацию пришли русские, мобилизировали в 20 году. Не спрашивали, хочешь, не хочешь. Забрали на полигон и все, на войну. Ты не хотел идти? Нет. Какое у тебя подразделение? Шестая бригада, второй батальон, четвертая рота. А должность? Механик-водитель. Чего? МТЛБ. Какая была задача в нашей полосе? привести десант, чтобы десант выгрузился, развернуться и уехать. Сколько у вас в колонии ехало? Две машины. Как взяли в плен? Можешь рассказать в подробностях? Машину подбила, я прыгнул в окоп и сдался. А чем подбила? На МТЛБ. На МТЛБ, на которой ехали. Чем машину подбили, знаешь? Нет. Какие были ощущения, когда подбили? Вспышка. Вспышка начала что-то гореть внутри в десанте. Ты сказал, что в колонии ехало двое, но мы знаем, что у вас было больше. Я ехал второй волной, первая волна была. Три машины, я их не видел, они были в соседнем ангаре. А наша вторая волна, две машины, мы ехали с другого ангара второй волной. Сколько техники было на шторме и какая? Были мотолыги две, наши мотолыги, в другом ангаре я не был. Там было три вроде как. Машины выдвинулись, тоже вроде бы э, мотолыги были. А танки были? Танков не было. Смотри, ты здесь сколько времени уже в нашей полосе? Ну, со вчерашнего дня. У вас только завезли вчера? Или ты уже здесь стоишь давно? На НПЗ был на Волчьяровке. Сколько там времени вы стоите уже? Та уже до с Нового года. До Нового года я попал как раз чем ты занимался до вчерашнего дня там? Обделывал машины, работал. Сетку антидроновую наваривал. То есть в боевых действиях ты участвуешь первый раз или нет? Я не участвовал в боевых действиях. У меня Попасной сразу ранение было в ногу. Там дырка с теннисной шарик. Я хромаю, у меня там костей нету выбиты. Я хромаю, меня не отправляли на боевые действия. А как тебя ранили в Попасной? Привезли тоже после полигона первый раз. Привезли на этот сам, в машине Пешком, когда выбирались, первая же вылазка, э, убежали оттуда, а вторая вылазка меня в расхоната пострелили. подстрелили. То есть в боевых действиях все-таки принимал участие Принимал участие, да. Получается, да. да был на опасную пришел как раз. Э, вот. Кроме твоих пять мотолык, ты знаешь, кто еще до этого неделю ездил? Сколько было всего техники? Нет, без понятия. Кто с тобой служит в подразделении? Это люди откуда? родом, имею в виду. Полы, половина, сейчас набор с, с, с России, половина ЛНР, ДНР. Угу. Если вас так много с ЛНР, ДНР, и вы не хотите все служить, вас мобилизируют русские. Или только ты там так считаешь? Все пошли по своему. Да все боятся говорить что-то. Там сразу тебя в штум, сразу тебя в расход пустят. Куда сейчас дать? Я сейчас пойдешь штурмовать, туда пойдешь. Это самое. Все боятся рот открывать. Смотри, ты боялся рот открыть, ты все равно пошел в штуру. Ну да, меня на обманули. Обманули как? Ну мне говорили я не поеду, вторым номером поедешь, на заводе побудешь, белый съездишь, вторым номером, если что его там подстраховать. Они а посадили машину и все, вперед езжай. Okay. Ты ехал второй машиной? Я ехал второй волной. Ты дорогу как знал? Я вообще дорогу не знал, это ему показывали карту. Какая зарплата у военнослужащего, вот как раз из ЛДНР, так называемых, и что вообще Минобороны России обещает тем, кто воюет против Украины? 186 тысяч зарплата. Ничего она не обещает. Паспорт обещает, да и все. А у тебя даже паспорта русского? Нет? Есть паспорт, а его делают принудительно, это самое, хочешь ты, не хочешь. Блин. Um... Тебе зарплату нормально выплачивают? полную. А где ты ее тратил? Я нигде не тратил. Карточка в стаханной у сожительницы. А, у тебя она, детей? она ее тратила, можно так сказать. А сколько у тебя детей? Один ребенок. Лочь? Сын? Сын, 13 лет. Он знает, где ты? Он знает, где я. Он живет с бабушкой в Краснодарском крае. О. С моей мамой. 13 лет это скоро призывной возраст. Хотел бы, чтобы он повторил твою участь? Нет. А что ему говорят по этой всей войне? Что это СВО скоро закончится? Или вы говорите ему правду? Вообще, я на эту тему только с ним не, не, не стараюсь не разговаривать. И вообще, война это, честно сказать, не мое абсолютно. Ты же понимаешь, если ты не будешь с ним разговаривать, это все равно его коснется, Рано или поздно. Да, уже взрослый становится, уже, наверное, надо было задуматься. Но дело в том, что я его и не видел последние два года. А у тебя родственники в Украине есть? Кроме Луганской и Донецкой области. Да, но ну, я не знаю, не общаюсь где-то, потерялась сестра. А в России? В России ну, мамкина сестра. То есть более близкие, можно сказать, да? Ну, как более близкие? По, -по, -по матери есть родственники. В Краснодарском крае. За что, по-твоему, воюет Россия здесь? Я говорю сейчас даже не про период с 22 -го года, а с 14 -го года. Да я даже не знаю, что, за что сказать. Я вот, мое мнение, они Крым просто хотели отжать, блин, залупы конченные. Извините, можно... Крым хотели отжать, вот и все. А это теперь это все исполняет просто людей, гнобят, да и все. То есть воюют за легитимизацию э, оккупации Крыма? Я думаю, да. А тебе говорили не сдаваться в плен, может, пугали как-то? Да. что говорили? Что вы здесь изверги поиздеваетесь, расстреляете, уши поотрезаете, короче, не т.д. и т.п. Как тебя наши парни в плен брали? Я видел этот момент в окопах. Все, нормально, парень болел куб. Я сказал, я сдаюсь, все. Они говорят, ползи сюда, давай руки вперед. И все, Спокойно, Приполз? никто меня не бил, никто меня не трогал там вообще абсолютно. Приполз и что было дальше? Приполз, разделся, все, мне завязали руки и ждал эвакуации. Какие ранения получил? Два осколочных ранения, одну в левую ногу, голеностоп, нога поломалась и в ягодицу правой ноги. Тебе оказали первую помощь? Да, перемотали. С переломом еще не оказались, сказали, здесь окажут первую помощь, мне насчет перелома. Ну, ждем медиков. С 2014 года. Вот ты помнишь, как ты жил у себя тогда еще в Стаханове, да, до 2014 года. Можешь описать? Да. Что, что было? Нормально жил. Работа была, деньги было, все, все было. Все что, если не ленился, было работы валом любой категории. Я стройка занимался и шабашки и так вообще можно было. работы была валом. То есть, если ты не ленивый, то все было хорошо. Хорошие сигареты, хлеб с маслом и все. Угу. А сейчас? А сейчас нету как, какая работа за 10 тысяч, блин, это вообще ужасно. Пенсии люди получают 10 тысяч и это на два дня не хватит. Такие цены громадные, космолеты. То есть, кто виноват в том, что произошло вот это? Россия уже с войной пришла. Как настроение у Мало бы заменить все, и все, ничего бы не было. Была бы спокойная жизнь, блин. Семьи нету, ребенка не вижу. Все, наломалась всю семья ужасно, блин. Сейчас тоже вот женщина с девочкой сошелся, блин. Это вот эта армия мне как, как душу дьяволу продал. Не увольнительный сходить, никуда ни, ни оторваться, не ни вырваться, ничего не сделать. За два года тебе ни разу не отпускали? отпускали пару раз. На сколько дней? На сутки на двое, ну, я скажу честно, я не это самое, не возвращался вовремя никогда. Что-то рассказывали там, ну вот, ты уже говоришь, что пугали, говорили не сдаваться в плен, а про нацистов что-то рассказывали или что-то подобное. Ну у нас подразделения нет ничего такого не было. Это по телевизору, по телевизору там да да есть такие моменты фрагменты, что по телевизору российское телевидение только и пропаганду и делает, что э, нацисты, фашисты и все остальное. У. а У нас подразделений нету, похоже, чтобы А ты именно, именно у, мех, у механика водителей видел нацистов? Я говорю сейчас даже не за период войны, а за, вообще за все. Вообще эти... никогда не видел. И здесь не видел? У нас не видел. Ну, я вообще вживую не видел никогда. Ни нацистов, ни фашистов, никого. А солдатов, ну правильно, они же закончились в 45-м. А солдатов НАТО видел? Нет. Как ты к Путину относишься? Никак, абсолютно. Нет мнения, Абсолют, абсолютно, абсолютно никак... Они, ну, в некоторых вещах он, с одной стороны, в некоторых вещах молодец, а в некоторых вещах он, вообще, ну, лезет туда, куда не надо. И это уже, мне кажется, у него старческий маразм, блядь, что-то он перегинает палку просто. Наоборот. Старческий маразм – это войне, я так понимаю. Да. А что он делает хорошо? Ну, были моменты, когда... Так я даже сейчас не могу тебе сказать, как что делать хорошо. Экономику, наверное, да? Экономику? Ну, может быть, да, какой-то момент такой вот есть, но я не отношусь к нему э, вообще вот ну, никак. А сейчас тем более последние вот эти военные действия, это вообще, ну. Вот если Путин, ну, там тоже, я не первый раз это слышу, и в интервью с пленными, и в целом, да, в социальных сетях, там, от россиян, или даже от жителей Донбасса, так называемых, ЛДНР, про то, что Путин там поднял экономику, тогда скажи... Ответь на такой вопрос: почему э, вам и таким, как ты, то есть жителям ОРДЛО, э, жителям российской глубинки, приходится идти и воевать, а в Москве вот как раз люди сидят и пожинают плоды вот этой вот самой так называемой экономики сильной. Не знаю, почему так происходит. Когда, по-твоему, москвичи, вот ну, сейчас Россия воюет, она в состоянии войны находится. И когда, по-твоему, москвичи пойдут воевать из своих там клубов. Никогда. Э -э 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 Считаешь, это справедливо? Нет, я считаю, вообще несправедливо. Мажорная война это никогда не справедливо. И еще такой вопрос. А, ты видел, что Россия сделала, сделала с городами? которые не были в оккупации. Да? То есть я говорю сейчас в данном случае про Мариуполь, конечно же, потому что это самый яркий пример. Видел, что сделала Российская Федерация с Мариуполем? Нет, не видел. И что, и видео не видел? Не, ну видео видел. Какое видео там показывают? Только что э, отстраивая, типа, они все. После всего того, что сделала Россия с Украиной, ты считаешь Путина военным преступником? Не, я даже не я, я взвешиваю все за и это самое, это серьезный такой самый вопрос и серьезный ответ. Да, скорее всего, да. Да, мне война поломала все это однозначно с его подачи. Всю судьбу, всю жизнь поломала. И эти два года, что я что душу делал продал, ничего не сделаешь, ничего не это самое. Ты считаешь, что в этой войне виноват только Путин? Да все верхушки там виноваты. Блин. Только верхушки? Все верхушки виноваты, блин. низы не виноваты, только верхушки. Да ну и люди тоже не пошли, блин, в свой момент, когда могли сказать слово, блин. Угу. А, еще такой вопрос к тебе, как гражданину Украины, уже бывшему получается, гражданину Украины. Ты э, тебя притесняли за русский язык? Нет. Слышал, может быть, по российскому телевидению, может быть, где-то у себя в подразделении от замполитов или еще от кого-то, что здесь Россия воюет в том числе и за русский язык, чтобы не притесняли? Не, не слышал. По телевизору, да, было, что за русский язык, а не за русскоязычный это самое воюет. Хотя ну, никогда не было, всегда разговаривали на каком языке хотели, не на украинском, а на русском. Даже так, треба было украинскую студию почуваю спілкуватися. Там трішки ну, Я думаю, ты разумеешь, но меньше с этим. То есть получается можно сказать, что российский телевизор врет. Ну да. О, а о, насчет этого, да, насчет языка 100%. А так вообще, ну, а насчет чего не врет? Не, я образом за язык заговорил, ну, так... я именно уточнился по поводу этого. Ну это открытие все. Я думаю, все.